Привет, друзья! Сегодня уже 15 число, 15 января. Сегодня солнечный такой денек, классный. Вот, решился выйти. Вот такая вот песня у нас. Многие из вас, вернее, некоторые из вас пишут, что у вас такая погода только в апреле. Ну, вы же должны понимать, что у нас тут юга. Вот, и мы так реагируем на все происходящее. Если вдруг снег, это уже для нас какой-то такой немножко непривычный формат. Вот в большинстве случаев вот такая погода. Сейчас сколько градусов, не могу сказать, чуть-чуть попозже. Сейчас достал свой старый стабилизатор. Вот, в сумочке все дела, все как положено. Несу. У меня клиент на него есть. Выйдем, прогуляемся, пофотографируем. Взял с собой фотоаппарат. Малибу. Такой легкий ветерок сегодня. Вот совсем легкий. Он ощущается, но на ветках его нету. Ух, какое море сегодня. Прямо бушующее. Страшное. Открылась морская пучина. Погибнет шикарный мужчина. Или как там было? Помните? Дай бог памяти сейчас. Виктор Королев пел. Вот. С добрым утром, тетя Хая. Одену я черную шляпу, уеду я в город Анапу. Вот. Вспомнил, надо же. Открылась морская пучина. Или откроется злая пучина. Что-то такое. Слушал как-то в машине. У меня есть. Вот тут мусор. Видите? Это разнесла. Ветер разнес. Так, сегодня должен быть закат. Должен был быть. Ух, какое море. Море сегодня прямо бушующее. Волны просто немеренные. Цунами целая. Ну, на набережной все привычно, друзья, людей очень мало. Вот так что, небо и все остальное как есть. На камере я уже проверил, сравнил. На набережной совсем пусто. Вот, ну, есть несколько человек только и все. Вот тут еще в кафе «Жемчужина» играет музон. Здорово! Вот. И все такое. Сейчас мы с вами найдем клиента. Вот, уже нашел. И пойдем с вами дальше. Смотреть на происходящее. Волны прямо бушующие такие. Классные. Откроется злая пучина, погибнет шикарный мужчина. Да.
Осталась лишь черная шляпа и город любимый Анапа. Вот так вот. Клиента я снимать не буду. Пожалуйста, здрасте. Да, вот. Сегодня в море такой шторм прям. А я нацепил новый объектив на камеру. Вот, фиксик. Буду снимать. Вот. Привет, дружочек. Ох ты ж, Япона, мать. Че? Сейчас? А? Зачем? А, ну сейчас я. Сейчас в море снимем. Вот. Аж сюда волна зашла. Прикольно. А там вообще черти что творится. Ну да, Балах. Вот. Такое вот ограждение здесь. Там девчонок залило. К якорю, к сожалению, сейчас не подойти. Он весь сейчас в волне. Его полностью накрывает волной. Якорь. Так, друзья, нам пришлось сделать паузу. Поговорить, значит, с клиентом, так сказать. Вот, разбирается со стабилизатором. Вот, ну пусть разбирается, мы пойдем дальше. Вот, тут чубаки, вот, отдыхают. Волны сегодня просто шикарные. Вот, волны просто бомбовские. Вот, и солнце, и волны, и все на свете. Вот, ну набережную смысл смотреть, там никого нету. Вот. Единственное, что реально можно показать, это вот волны, погоду. Сейчас уже везде пройдемся, и там, сделаем несколько фотографий. У меня всегда остается очень большая куча фотографий с каждой сессии. Ну, как бы самые такие значимые я показываю вам в сообществе, а такие остаются, вот, как, может быть, на мой взгляд, не очень значимые. Вот. Но я не могу больше 5 штук за раз на канале показать. Там нету возможности. Вот. Приходится по нескольку раз показывать, по нескольку раз загружать по 5 фотографий. Вот. У меня пока есть открыто сообщество на Валериче и на Жизнь Архипосповке. Вот. Но я надеюсь, что скоро добавится мне количество подписчиков, некоторые там не больше 150 человек осталось, и мне откроют и на Архипосповке сообщество. Будет вам еще больше фотографий. Вот. Я надеюсь, что это будет скоро, потому что канал-то мой, в общем-то, такой, ну, не сказать, что какой-то замудренный. Как мне кажется, люди любят простоту. В общем, своих зрителей я найду. Так что подписывайтесь на мой канал, кому нравятся мои видео, нравится то, что я делаю. Вот, поддержите канал лайком, подпиской. Вот, всех очень сильно подписчиков люблю, да и зрителей тоже.
не затруднится вам нажать на кнопку подписаться, если вы будете смотреть мой канал. Вон он, наш якорь, аж где. Вот видите? Ох, какие там волны на Санаторском пляже. В следующем видео вы это увидите на моих остальных каналах. У меня их 3. Вот, я туда уже пойду на следующее видео буду писать. Вот, сейчас еще возможно, но не точно, схожу еще на Санаторский пляж и на санаторий Архип Осиповка туда, в кафе, к другу. Вот такая вот неприятность. Ой, вон он, наш якорь. Аж где? И аж куда доходят волны. Совсем недавно было все спокойно, сами видели. Вот, ну там немножко бардачок за этим вот, за этой будочкой. Бревна лежат, как видите. Но все это к лету, естественно, уберут. Вот бревна, мусор. Вот все это убирается, все это делается. Вот, и поэтому насчет таких вещей переживать не стоит. Вон он, ежик, а то вы скажете, что от тебя ежика не дождешься. Так, еще раз покажу якорь. Какой он. Вот заберусь тут вот на такую подставку. Покажу вам якорь, где он и куда волны доходят. Вот такая вот Архип Осиповка. Друзья, цель моего канала сейчас, в зимний период, я мог бы вообще не снимать, но знаете, вот цель моего канала показать вам зимнюю Архипку, какая она есть. Вот, и цель сейчас показывать. Вот, зимой. Погоду, природу. Вот, и все такое. Кто-то крестик оставил. Вот, не знаю, зачем. Здесь лежит крестик. Вот, но я его оставлю, я не буду его брать. Говорят, нельзя крестики чужие брать. Вот, пусть лежит. Вот докуда доходит вот вода сейчас. И какие шикарные волны. Друзья, если вам понравилось видео, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайкосы. Обязательно не забудьте поставить лайкос, если вам понравилось это видео. Не понравилось, ну 2 раза поставьте дизлайк, 2 раза подряд. Вот. И ваши волосы будут мягкие, шелковистые. И все у вас получится в жизни. Спасибо за внимание и до скорых встреч, друзья. Архипка с вами. Пока-пока.